Всем здравствуйте. Вот такие вот люфты в данном дифференциале. Сейчас покажу, откуда они и как я их устранил. Износ вот этих шайб, вот здесь стоит шайба проставочная. С той стороны тоже. И они должны быть с обеих сторон одинаковые. И вот там стоят пластиковые шайбочки под маленькими сателлитами этими. Ну и плюс выработка на самом пальце, потому что вот эти вот маленькие сателлиты, они вращаются на вот этом пальце. Здесь в корпусе он стоит жестко, а на нем они вращаются. Там тоже появляется выработка. Вот гула от того, что здесь есть люфты, не будет, потому что это все стоит на месте, оно не крутится. А вот эти вот стуки, люфт в редукторе, вот от этого будет конкретный. Это здесь он так кажется вроде бы маленьким, а на машине это будет очень ощутимо. Ну, сейчас буду разбирать это. Чтобы разобрать, надо снять вот ведомую шестерню, вот эту вот большую, пальчик, чтобы выбить. Здесь два вот таких вот углубления есть. Вот одно оно глухое, а с другой стороны там пальчик. Пальчик там 6,2 мм в диаметре. Можно или болтиком на 6, либо какой-то болваночкой на 6. Он туда выбивается, и потом выбивается палец. Сейчас разберу, покажу, что я с ним буду делать дальше. Вот здесь вот на шестерне, на этой, и на самом корпусе нанесена краска. Но здесь ее уже не видно. Поэтому, чтобы нам поставить потом шестерню обратно так же, как она была, нужно сделать меточку какую-то. Потому что поворачивать ее нельзя, как ее завод поставил. И здесь краской пометил, надо ставить ее так же само. Поэтому делаем метку и открутим. Здесь вот есть номер. На всякий случай, я вот, чтобы не забыть, напротив номера партии, вот это 6777, я ставлю меточку на корпусе. Все, легенько тюкнул, такая вот маленькая вмятинка. Вот здесь она у меня будет стоять. Болтики здесь вот такие контрящиеся. Вот еще одна метка, краска. Все, открутил. Теперь вот эту вот шестерню аккуратненько через наставочку сбиваем отсюда. Беру болтик на 6 подлиннее и выбиваю штопор с пальчика. Вот, штопор этот, пальчик уже даже выбивать не надо, его толкнул, он туда уже сам пошел. Ну, наверное, из-за того, что там уже выработка большая. Ну что ж, добьем его, раз он пошел уже. Вот он, наш пальчик. Вот здесь уже, где шестерни ходят, еще и мазюка какая-то. И выработка здесь уже неплохая. А теперь, чтобы вынуть эти шестерни, у меня зафиксировано, поэтому я просто поворачиваю. Вот, они остаются на месте. Все. Вот они у нас, эти шестерни. Смотрим. Шайбочки. Ну, шайбочки не стертые, довольно-таки неплохие. Живые еще. Можно, конечно, новые поставить, как рекомендовано в инструкции по ремонту. Но новые я куда не звонил. Месяц ждать как минимум их. И они не особо дорогие, но ждать их очень долго. Поэтому шайбы эти оставляю я старые. А люфт я буду убирать вот этими шайбами, что здесь по бокам стоят. Вот здесь стоит шайбочка. Металлическая тоже.
вот ее толщиной я буду убирать люфт. То есть эти шестерни буду вот так вот в кучу сжимать, тем, что я буду шайбу сюда подкладывать. Так вот, выточила две шайбочки таких. Это жигулевские шайбочки, они понаружи одинаковые, только внутри они чуть меньше. Проточил внутри и сделал нужную мне толщину. Мне нужно было добавить, как я померил, в общем 4 десятки где-то, 4-4,5. Вот эти вот, если две их померить, вот 2,7. Вот эти вот новые 3,25, ну где-то 5,5 десяток я добавил. Ну, буду пробовать, если что, подточить проще, чем потом новые брать. Все, здесь все помыл, протер. Сейчас с маслячком вставляю эти шестерни. Вот так вот. Капельку масла. Смазываю шайбочку. Следующую. Пробуем. Так, эти у меня остаются старые. Одна. Вторая. И теперь проворачиваю, чтобы стало на место. Где-то на один зуб надо перекинуть, потому что нижняя у меня вон уже она стала. Нижняя попадает на отверстие, а верхняя нет. Значит, надо на один зуб провернуть. Так. Оп. Перекидываю вот так вот. Пробую опять задвинуть. Присадки выпадают. Так. Ну все. Совпалось. Так, пальчик вытолчил я новый из стабилизатора жигулевского. Этот у нас по моему штангелю 17,99. Я выточил 18,06, 07, 05. В общем, где-то на 5-6 соток толще он. Ну, звездочку сюда он легко проходит, сюда плотненько. Но сейчас смазываю маслицом и забиваю. Все, отверстие у меня вот это совпалось. Забиваю на место пальчик этот. Вот, собрал я люфта почти что здесь уже нету. Чуть-чуть только люфт на самих полосях, на шлицах есть. Ну, это гранаты мои старые. Там, если будут хорошие гранаты, то и этого люфта не будет. Крутится, конечно, не сильно с натягом, можно было чуть их поплотнее сделать. Ну, вот если бы новые эти шайбы еще добавить пластиковые, то было бы более плотно. Ну, а так уже в принципе хорошо. Здесь уже в этих шестернях люфта нет, намного лучше стало.
Вот так вот вращается он. Вот здесь должно крутиться с моментом от 30 до 90 ньютон-метров. Ну, здесь максимум здесь. Ну, почти свободно. Может максимум 5-10 ньютон-метров. Ну, тоже, думаю, может на старых шестернях и всем старом и не стоит его сильно так зажимать. В общем, вот так вот получилось. Люфт ушел. По сравнению с тем, что было, это уже намного лучше. Вот видно сейчас на видео. Плохо видно, но люфт уже вот здесь на шлицах. Вот этот, что сейчас есть. Ну, потому что эта шестерня вместе с корпусом болтается. Ну, люфтит. И там вон там он видно. Лось на месте стоит, а шестерня вместе с корпусом маленько люфтит. Оставляю так. Уже это намного лучше, чем было. Уже таких ударов жестких не будет в этом редукторе. Все здесь так же, как и в двигателе. Все собираем на масле. Зажимаю болты. Выбил я тот палец, который сам делал. Ненадлежащей твердости он оказался. В этом пальце, в родном, намерили 42 единицы. Этот получился 47 единиц. Этот вообще ничего не показал со стабилизатора. Так что это утиль. Чуть-чуть еще добить. Ну вот все, можно шпонку забивать. Где-то до сюда она дошла. Все, достаточно. Теперь динамометрическим ключом с моментом на 110 ньютон-метров. Так, все, дифференциал собран, люфт убран, шестерня стоит. Все. Дальше уже буду делать хвостовик, там уже отдельно покажу, что и как там. Эти подшипники остаются, они неплохие. На этом пока что все. Всем спасибо за просмотр. Продолжение будет в следующем видео.